Всем привет, ребята! Сегодня мы снимаем ролик очень крутой для нас. Мы будем снимать и пробовать вкусы Вот, Например, вот вкус курки. Своя линия вот, я покупала. Вот еще одна ливина, всегда Сиданы покупал. Называется локшина. Называется рамен. Здесь смаком я ловичины. Третья миниа. Худорок. Худорок. Вы ими Швидкого приготовления. Здесь маком я ловичный. Покупал все Это уже четвертая. Вино за виток, за виток. И с маком индички. Вермишей с приготовления. Единственное. Покупала в роли. Следующая вина. Чиби. Чиби. Покупал в седане. И с маком яловичины. Инстант инс, нудлс. Вермишей купай в украинской. Так, банош с сырным смаком. И такая. В Авроле покупал. Так говорит. Моя любимая куховар называется. И вот самая дорогая по акции брали. ВДБ покупали называется. Це локшина и производить своя линия здесь смаком яловичини. я ловичини самая дорогая надеюсь удивить и самая обичная грива здесь маком курс ще більше готової страви оставку 65 грамм в тб производить ну, гарнинка гренка грен сами прочитайте покупал в авроре вроде да в авроре а не господи в квартале и остальное самое нормальное мне кажется Негостров, мивина, вермишель, шоколадное приготовление со курячего бульона. <coughs> будем все мивины заваривать и пробовать на вкус, и будем ставить оценки. И увидим, какая самая вкусная мивина. Я думаю, самая вкусная будет у Петра раз, у Петра два и вот Петра Короче, 4 мирины собаки с ним будет. И вот это, наверное, еще пятая. Тоже, когда ел, вкусное. только быстро разваривается. Это все мирины. Начинаем. Открываем вину. Открываем вину. открываем, Находим такой пакетик с приправой. Пойду за ножницей. Приправу. Вот так. Это самая, краси... Это самая красивая вилина. Самая яркая. Сидите. Пакетик тоже такой. Приправа уже не такая, как той. Меньше ее здесь. Это самая дорогая. По акции. Купили такая 30 счетов 30... стоит. Одна... Ого, какая приправа. Видите, какая поправа. И допустим 8 Эта мивина очень большая и различается от всех. Мне кажется, это самое вкусное. Понюхаем все. Вот это, она очень она сочно пахнет. Пахнет сочно. Давай кипятком. Вот и заварились нашими винами. Вот выгляд такой. Сейчас буду писать на листочке своем. Оценю альбом. Так, мой листочек. Вот это мивина 10 баллов по выгляду. Это мивина 8 баллов. Это 7 баллов. Это бичи. И чиби. Приступим тут бинокусный, вкусный. Вот у ну, меня. Давай, и хочешь я его? Вот пробуй. Короче, во рту печет, привкус такой, что печет. Перец. Обычно мивина как грива. Обычно. Мивина у нас первая походу. Мивина 8 баллов. По вкусу. Вот это локшина у нас. Баллов. Выгляд 10 баллов. Смак. Наши чиби. 8 баллов по выгляду. Иди 9 баллов по Вот и такая партия. Вот, вот. Это все будет там она. Давай. Опа, пацан. mm сильно. А мне не болят сильно, мама. Вот невинно и заварилась, Пробуем. Курток. Следующая кухова. Прибрал <свист> мало. <свист> Такая себе. худорог выгляд 10 баллов. Смак 8 баллов. Куховар 8 баллов смак. 9 баллов выгляд. Наш. Рамен 4 баллов смак. Выгляд 10 баллов. Ой. Все да, все-таки жир добавляют. Вот здесь почему-то большая. Должна быть маленькая. Да что такое? О, <связывая> о, он. Вот так выглядит, Лина. Вс ⁇ линия. Больше ну, не будем пробовать. <связывая> выглядит 10 балив. Смак 6 балев. О, мама. О, мама. Отлично. Выглядит 10 баллов. Смак 9 баллов. Останок. Да. Самая красивая лимонад для меня. Единственная с вкусом. Гарлинка. Позвали? Пакетик. Лимонад. попробуем. Такая же она выглядит. Смак 5 баллов, выгляд 10 баллов. Вот так выглядит. Выгляд 7 баллов, смак 4 баллов. Посчитала все итоги, сейчас скажу победителя. Ама невкусная рамен. Третье место чиби. Другое место пиво. Первое место локшина. Все остальные средний ривень. Такое видео у нас получилось. Ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал и, и подписывайтесь на мой инстаграм. И всем пока-пока!